Те, ну, чиновники, руководители, которые находятся здесь, но и в Киеве, чтобы увидели, что здесь собрались люди, которые могут защитить свою страну. Чтобы дали, как сказал Сергей правильно, на наши полигоны. Чтобы каждый сантехник, врач, любой другой человек мог прийти после работы с паспортом и определенному инструктору, показавший свой документ, взять тот калашников, подержать его в руках, разобрать, собрать его, отстрелять два рожка и пойти домой, чтобы завтра, когда, не дай Бог, что уже есть, что уже случилось, враг на нашей земле, он не махал этим калашником, как лопатой, а мог защитить свою семью. Для чего тренируются эти ребята, которые пришли сегодня? Почему они сегодня сюда пришли? Да, они спортсмены, и молодцы многие из них. Но в бою, в реальном бою, они бесполезны, потому что в них будут стрелять. Еще раз просим обратить на нас внимание, дать нам возможность защищать свою землю, защищать свои семьи, защищать наших детей. Слава Украине!